проект удлинения это единственный вариант получить евро 5 автомобиль за адекватные деньги я в конце видео скажу сколько это будет стоить сейчас начнутся комментарии вы раму режете ему варить нельзя их автомобилей сделано там порядка трех десяток ездит по украине мы вам даем пожизненную гарантию мы даем полный пакет документов у вас будет вполне заводская база пост не заносила ну как бы да ну и не видно что здесь когда-то был сидельный тягач. Мы все делаем под ключ. По Стоимость этого мероприятия, тысяч долларов вы можете сэкономить, получить хороший автомобиль. Мы хотим вам заснять видео по проекту удлинения. Вообще много вопросов, для чего это нужно, сколько это стоит, а как вы это делаете и т.д. и т.п. Поэтому мы вам решили сделать легкий видеообзор, чтобы у вас было меньше вопросов, вы понимали, зачем делается удлинение, почему мы именно выбрали тактику переделывания из сидельного тягача там, в фургон, в самосвал, там неважно во что вы хотите переделать. Значит, начнем по порядку. Первое. Мы занимаемся переоборудованием грузовых авто, а именно сидельных тягачей в фургон с гидробортом, либо тент с гидробортом, либо бочка, ну то есть неважно что. То есть мы вам ставим шасси, вы нам ставите задачу, что вы хотите иметь по документам, запись в техпаспорте какую, мы вам это все полностью подготавливаем. Значит, начнем по порядку. Мы берем сидельный тягач и удлиняем раму, насколько требует вашей задачи. Сидельный тягач стоит в растаможке там примерно, я не буду там утрировать, Ман, Рено там, ну примерно там адекватных денег от двух там, до пяти тысяч долларов в зависимости от года, то есть в зависимости от сидельного тягача, ну неважно, то есть это вот как бы на мое мнение это адекватная растоможка. получаете свежий автомобиль за адекватные деньги. Надеюсь, что для вас не секрет, растаможить вот такого плана фургон в зависимости от объема мотора, там, от шасси, от общей снаряженной массы, ну, там может доходить до 20 тысяч евро и больше. И эта цифра будет примерно, наверное, если мотор такой более-менее мощный, то, наверное, тысяч от 13, от 15 евро. И в принципе проект удлинения это единственный вариант получить евро пятый автомобиль, то есть или автомобиль старше 5 лет за адекватные деньги свежепригнанный фургон, именно фургон. Для вас это будет интересно в этом проекте. Значит первое, вы можете взять транспортное средство любой марки. Это MAN, Mercedes, Volvo, Renault. Кому что больше нравится, кто к чему больше привык, у вас нет ограничения по марке, по модели. Дальше второе преимущество. Мы вам ставим раму под ваш размер, какой вы хотите. То есть это там под 7-метровую будку хочу, под 8, под 9. Ну то есть нам без разницы. Ну то есть под конкретную вашу задачу мы поставим вам шасси. Это два. Третье, повторюсь, ну, мы даем полный пакет документов вам для постановки в МРЭО, то есть, чтобы вам сделать переоборудование, вы вписываете в техпаспорт, там, ну, то есть, помогаем вписывать в техпаспорт то, что вам нужно. Тент, фургон, бочка, самосвал, ну, неважно, вот что вы хотите. Хоть кран-манипулятор с кузовом, то есть, не имеет значения. Вот конкретно пример, этот автомобиль, он был когда-то сидельным тягачом, то есть, мы сделали работу полностью под ключ, Здесь удлинялась рама, переносился задний мост, ставилась будка, вешался гидроборд. Это все по документам сопровождалось. То есть в данной конфигурации автомобиль, можно сказать, уже готов полностью под ключ. Сделано все под завод, то есть все полностью поставлена заводская база. Мы не умнее немецких инженеров. Вы нам ставите задачу под ваш кузов, какой вы хотите. Там, например, 7 метров кузов. Мы убираем в программе базу. И ставим, вот, то есть у вас будет вполне заводская база для того, чтобы правильный был поворот автомобиля, там хвост не заносило, там, ну, то есть стоит у вас правильная заводская база. Сделается все максимально под завод, то есть чтобы никто ничего, ну как бы не то чтобы не заподозрил, но ну, чтобы это выглядело эстетично, потому что машины не дешевые, работа, повторюсь, тоже не дешевая. Я в конце видео скажу, сколько это будет стоить, примерно распишу. И поэтому оно должно выглядеть вот так, вот, чтобы человек подошел к этому автомобилю и сказал, блин, ну как бы да, ну и не видно, что здесь э, когда-то был сидельный тягач конкретный автомобиль, мы его полностью под ключ приготовили, сделали, у человека была будка, был гидроборд, мы поставили ему шасси, как бы получили такое транспортное средство. Теперь скажу по э, самому удлинению, там сейчас начнутся комментарии, вы раму режете, вы там в раму варить нельзя. В раму вмешиваться вообще нельзя, это не будет работать, вы там не понимаете. Поверьте, этих автомобилей сделано там порядка, наверное, трех десяток ездят по Украине. Причем люди возят и 10 и по 12, и по 13, и по 15 тонн. И уже это лет, наверное, первый автомобиль выехал, наверное, года 3-4 назад, точно не помню. И есть обратная связь от человека то есть он может рассказать свой опыт там за 4 года владения, то есть человек периодически заезжает к нам на осмотр, ничего там не рвется, ничего там не разлазится, не отрывается, не лопается, то есть вопросов никаких нет. Мы даем на свой сварочный шов, вот где мы там место стыка на раме делаем, мы даем пожизненную гарантию. То есть у вас нет ограничения по годам. То есть мы что хотите возите, вот в том месте, где мы сделали удлинение ну, шов, мы, ну, с рамой ничего не произойдет. Она не лопнет, не оторвется. То есть мы вам даем пожизненную гарантию на этот, на этот узел. Даже если у вас через 10 лет что-то с ним случится, вы приедете, мы вам бесплатно переделаем. Это первое, что касается рамы. То есть там насколько грамотно все делается, я вам так вкратце расскажу. Во-первых, там делается правильный запил рамы, она не варится поперек, то есть там делается правильный запил, правильный стык, потом этот сварочный шов обкручивается на болты, усиливается, и не просто болты, там болты ставятся по эффекту заклепки, чтобы это все держало, не болтало, поэтому, ну, в общем, опыт есть, это так вкратце чтобы вы понимали, как это делается. И рама это служит долго, много лет, и никогда к ней вопросов у вас не возникнет, потому что мы параллельно как бы, занимаемся ремонтом рам, и мы знаем, как правильно усилить раму, где ее усилить. То есть она делается вся под завод, рассчитывается количество перемычек, Потом что рама это своего рода рессора, она должна играть, она должна работать. Как только мы ее там переусилили, скажем так, ее будет рвать в другом месте. Поэтому нет, мы все просчитываем, опыт имеем. То есть повторюсь так вкратце, что мы даем пожизненную гарантию на раму. Дальше, как это все происходит? Вы хотите построить проект удлинения. Первое, вы должны понимать, что вы хотите. Тент, будку, гидроборд, бочку, неважно что. И того, что вы хотите, нам нужен четкий размер. Например, будка, она должна быть тому. Я хочу будку 7,50. И она в идеале должна быть. Или мы вам поможем предложить, у нас есть варианты. Либо, либо вы подыскиваете будку, либо мы вам помогаем подыскать будку. Ну, то есть для того, чтобы залезть в этот проект, нам нужна четкая длина будки. Потому что под эту будку будет ставиться шасси. И потом ну, сыграть 10-15-20 сантиметров мы можем, но, например, там 30-40 сантиметров, это будет проблематично. Это уже будет неправильная база, потому что мы будем задний мост ставить по отношению длины будки. То есть, первое, мы должны знать, что у нас будет и размер того, что мы будем ставить на этот кузов. Дальше, вы покупаете сидельный тягач, либо мы вам помогаем подобрать, либо мы вам пригоняем сидельный тягач под вас. Э, то есть обязательно, ну, мое пожелание, машинка должна быть свежепригнанная, потому что проект очень сложный э, относительно, да, то есть кропотливый, там, ну, занимает некоторое время, некоторый денежный ресурс, и не вижу смысла это делать на машинах, там, 2006, 2005, 2000 года, потому что, ну, по моему мнению, это уже выкатанный хлам э, в основном. И сейчас купить там машину за 7-8 тысяч долларов, неважно, там за 5. И вот сейчас мы удлиним и поставим будку, и я буду на фургоне зарабатывать деньги. Ну, мне кажется, это не совсем целесообразно. Фишка этого удлинения, что вы можете получить свежепригнанную машину в хорошем состоянии, максимально подобрать там евро пятую или уже евро шестую старше э, 5 лет. То есть и вы с таким образом вы сэкономите на растаможке, но тем, и вы сэкономите вообще по выходу автомобиля нормальную сумму, но и вы получите свежий нормальный автомобиль. Дальше отклонились от темы. Значит, размер будки. Пригоняете, мы помогаем, неважно, приезжает сидельный тягач, мы все делаем под ключ. Под ключ мы делаем, ставим вам шасси под ваш размер будки. Стоимость этого мероприятия ориентировочно 5000 долларов. Это наша рама, наш кардан, наша работа, наш весь материал, пескоструйка, подкраска, все под ключ. То есть вы пригнали сидельный тягач, дали 5000 долларов, пришли и подготовка по документам. Пришли, забрали или уехали э, шасси. Дальше второй этап, это установка будки, либо того, что вы хотите, это уже как бы пошел отдельный процесс. Там изготовить подрамник под эту будку, переделать, что-то доделать, повесить гидроборд, это пошел уже второй этап. Ну первично, первый этап, 5000 долларов, повторяюсь. Это полностью наша работа, наш материал под ключ. Вы ни в чем не э, участвуете. И даем вам комплект документов под то, что вы хотите переоборудовать. Вы потом приходите в МРЭО просто с этим комплектом документов. И вам в техпаспорте мы это тоже поможем вам сделать, вписывать вам в техпаспорт то что, то, что вы хотите. Но изначально э, вот такая вот цифра, вот такая вот ситуация по этому проекту. Повторюсь. Э, вы выигрываете в конечном результате, ну, экономите. Интересно строить, в общем, скажу так, открою лайфхак, да, интересно строить 10 тонники, машины с 18 тонн полной снаряженной массой. Они получаются где-то там при стоимости тягача 18-20 тысяч долларов с будкой со всеми делами она получается где-то там 27 28 29 тысяч долларов там до 30 стоимость такого 10 тонника его в украине во первых вы его не найдете очень мало но стоимость их где-то приблизительно под 40 тысяч долларов то есть ну вот и считайте сами где-то 10 12 тысяч долларов вы можете сэкономить получить хороший э хороший автомобиль то есть качественную хорошую будку а мы уже под вашей задачей надо гидроборт мы вам поставим гидроборт то есть все это делается под ключ. Вот это наша работа, она была сделана полностью от А до Я, то есть человеку мы пригнали автомобиль, человеку мы полностью поставили базу, мы купили будку, нашли, помогли найти, купили будку, поставили гидробор, то есть этот автомобиль вот полностью, как вы видите, его провели до вот до финишного конца и в завершении хочу вам сказать то есть подытожим коротко по пунктам что мы вообще выиграем коротко значит первое мы Получаем свежепригнанный автомобиль старого года, ну относительно старого, да, там евро мы можем взять автомобиль э, в хорошем состоянии, это как бы плюс. Мы, соответственно, строим автомобиль вам э, под конкретную вашу задачу, то есть э, вот то, что вы хотите вот то вы и получите. То есть у нас нет ограничения по маркам автомобиля, то есть без разницы вы какую хотите, такую и берете. Потому что очень часто бывает, люди хотят Мерседеса, попалась хорошая Рено под его параметры, но она Рено и он не сильно хочет Рено. Но вот если бы вот эти параметры были на Мерседесе, я бы купил. Поэтому здесь у вас нет ограничения ни по маркам, ни по размерам будки. То есть вы что хотите, то и делаете. Это тоже я считаю преимущество. Дальше это стоимость конечного продукта. Она от рынка примерно где-то, наверное, на процентов 25-30 минимум вы выигрываете по цене. И следующее преимущество, что вообще, если брать автомобиль 10-тонник фургон, то их ну, как бы на рынке предложений очень мало, потому что за него растаможка там, но ну, она просто неадекватная, она может превысить стоимость автомобиля в Германии. Благодаря вот этой вот этой вот переделки вы получите автомобиль очень редкий, которого даже на рынке может не быть, а у вас он будет за адекватные деньги, повторюсь, то есть там ценник очень-очень гуманный. Это много факторов складывается из конечного, с конечной стоимости, там понятно стоимость будки, там гидроборд будет, не будет, то есть ну вот такого плана, но все равно Грубо говоря, до 30 тысяч долларов вы получаете чистый десятитонник, там Евро 5, 12-13 года, как показывает наша практика, там в исполнении даже Мана или Мерседеса, может даже и Вольвы. То есть и как бы работаете, зар... покупаете себе такой десятитонник и вперед в работу работаете смело, зарабатываете денежки. То есть самое главное ⁇ это конечная стоимость продукта.